такие ситуации, как с Женей, они могут случиться с каждым. Беда может прийти в каждый дом. И только если душой ты это понимаешь, ты откликаешься, пожалуйста, давайте объединяться, давайте любить друг друга, уважать друг друга, обращать внимание друг на друга и помогать друг другу. Хочу пожелать Жене скорейшего выздоровления, чтобы она знала, что все за нее держат кулачки. Это прекрасный человек, который достоин того, чтобы за нее держали кулаки. Хочется, чтобы она поскорее выздоровела. Хочется, чтобы люди также помогли финансово. Так как мы все понимаем, сколько в день у них уходит, да, на лечение. Плюс Женечку еще ждет большой этап реабилитации, вот этого всего лечения. И только объединившись, да, обязательно все у нее получится. Вот, благодаря поддержке всеобщей. И я желаю ей от всего сердца просто скорейшего выздоровления. Боженька решает, кого оставить на этой земле, а кого забрать себе. И потому нам нужно всем очень много молиться и просить Бога, чтобы Он оставил нам Женю и не забирал. Все сейчас зависит от Него. Врачи сделали все возможное. Он решит, а мы будем молиться.